Доброго ранку я говорю вам, шановні телеглядачі, дуже рада вітати у цій студії. Сьогодні Наталя Руденко, відомий дизайнер та стиліст. Вітаю вас. Здравствуйте. Наталя, одразу ж хочу розпочати нашу розмову з вдячності. Я дуже вам дякую за свої стильні образи, тому що дійсно це красиво і дійсно з вашою студією краси з Комільфо бути не перевершеною легко. Я вам дуже вдячна. Ну що ж, будемо говорити про модні осінні тенденції цього року, бо звичайно, як би там не було, а модно і стильно завжди всі хочуть виглядати. І осінь вже починає вступати у свої права. Що ж вона нам пропонує? На самом деле, якщо говорити про нас, женщинах, то этой осінню, як ніколи модна женственність. Вот. Я еще на предыдущих эфирах говорила о том, что очень важно оставаться женщиной, очень важно показывать свою женскую натуру, ество и вот, ну, наполняться за счет каких-то вот определенных моментов, даже связанных с одеждой. Вот. Но Само, само вдохновение берут из викторианской эпохи, то есть в этом, этой осенью и зимой 2016-2017 будут модные кружева, бахрома, разные необычные рюши, меха входят опять в моду. Также свое вдохновение берут от ретро-стиля 20-х, 70-х и 90-х годов. Мы можем наблюдать также и Интересные какие-то моменты прослеживаются от диска 80-х. Вот. Также в моде ну, до сих пор и это мотивы растительные, этномотивы. И это может быть как полностью, допустим, растительный принт по всей ткани, так и флористические мотивы. Но если, например, Весной это были, может быть, мелкие цветочки, они более четкие. То в этом э, этой осени будут в моде размытые контуры, а, то есть это более как цветы, написанные акварелью, а, вот. А, и э, очень популярны будут неоновые оттенки. Дуже цікаво про відтінки вже почали говорити. Які ще кольори будуть модними цієї осені? Э, в принципе, очень много неона, очень много всяких вот блестящих оттенков и а, в основном это а, оттенки а, с примесью охры, то есть уходящие немножко как в макияже, так и в одежде, уходящие немножко в желтизну, в охру, а, такой вот рыжеватый цвет и даже рыжевато-красный, вот а, mm -hmm. и красные оттенки, ну вы как всегда в моде. Чиво ні ну це завдяки вам. А, що ж краще обрати буде чоловікам? Тому що жінки дійсно люблять яскраві кольори, навіть коли ми з вами обираємо одяг, коли ви мене запитуєте, щоб ви побажали, я говорю, що а, щось червоне, щось бордове, щось яскраве. А да. чоловіки да, що вони вам говорять? Що касається мужчин, то опять же популярными будут оттенки охры, как я говорила, дальше далее оттенок индиго, а, то есть но это глубокий а, синий а, оттенок, но кстати синий оттенок преимущественно одевают а, мужчины, которые достигли определенных успехов и высот в обществе, то есть это мужчины, которые чувствуют себя уверенно и комфортно. То есть надо не забывать еще о психологии самого цвета. Зачем мы одеваем, почему и иногда мы одеваем то, что чего нам не хватает, например, ну то есть наоборот идем от обратного. Вот также это сера смесь серого белого цвета и охры тоже и это сера такие серо-коричневые приглушенные оттенки вот это то, что может выбрать человек человеки да это то, что могут выбрать мужчины именно по цветовой гамме что касается внешнего вида то очень модные куртки, куртки, простите, куртки, если не ошибаюсь, парка называется. Это с капюшоном и ну, более удлиненного покроя. Также в моде будут и костюмы, и даже клетка. Вот, то есть клетчатые костюмы по-прежнему остаются в моде для мужчин. Ну вот, в принципе, главное, это комфорт. Ну, мужчины, yeah. в принципе, не меньше, чем женщины слідкують за модой. А может, некоторые, так? да. Так. <laughs> деякі наверное, больше, может По-різному буває щодо макіяжу, вже так заговорили, у моді будуть червоні, яскраві, золотаві кольори. Наприклад, іноді багато хто говорить про те, що восени любить щось таке абсолютно не яскраве, нюдовий макіяж. Чи актуальним він буде? Так, да, звісно. Ну, на самом деле перечисляти можна дуже довго, але я виділю основні акценти. Что касается натуральности, то она по-прежнему будет в моде. И начиная от просто акцента на губы, например, в любых красных оттенках, это акцент на губы в ярко-розовом цвете, но тогда не забываем о том, что если мы делаем акцент на одно, мы не имеем права уже делать, там, допустим, акцент на другое, то есть на глаза. Не да, не да, не да, не да, не да, да, или ну, вот, как это бывает, я делаю все Лучше сразу яркие губы, вот синие тени и так далее. Вот, то есть мы делаем акцент на что-то одно. Вот, это могут быть просто, просто акцент на глаза, то есть, например, обеспечить, ну, обесцвеченные брови, либо мы не делаем акцент на брови и делаем акцент на глаза. А, то есть я очень рада смоки-айс будет в тренде. Mm -hmm. а, то есть дымчатые, а, темно-коричневые глаза и так далее. А, вот, а, очень популярны будут а, в этом сезоне Стрілки, причому не обичне, а такі, як у Вастеріка. Вот, ви можете продемонструвати. Так, дійсно, вчора yeah. ми спробували вперше зробити такий макіяж. Вперше зробили а, саме такі ось зараз. Я опущу пущу. Действительно, впервые таки сделали макияж, но мне понравился. Я думаю, что э, все-таки мне пасует. Да, очень. На самом деле он немножко хитренький такой. Вот, в плане того, что он вроде выразительный макияж, но при этом глаза остаются а, такие вот полуестественные а, полу, ну, вот, больше. А, вот. И, конечно же, это может быть акцент на ресницы. То есть сейчас... А, очень популярным остается остаются акцент на ресницы и нарощенные ресницы, поэтому мы по-прежнему можем этим пользоваться, вот, но не переусердствовать, потому что а, иногда а, это может быть и не очень хорошо для своих собственных. Вот. Ну так бывает такое, okay. и главное, чтобы все аккуратно так выглядело. Що е, з модних речей, е, про, які, про які ми говоримо? Ось дуже часто вони потрібні бути у гардеробі, але вони стануть не актуальними. Дуже часто, наприклад, раніше розповсюджена була така думка, що якщо в мене наприклад зелені зелене чобіття, то повинна бути зелена сумка, зелений шарфик, і ще якась там заколочка зелена, чи повинно так бути, чи в цьому році. На так, самом мы, деле быть. нет, мы можем сочетать разные цвета, разные орнаменты. Главное это делать по-умному, и в принципе в этом обычно вам помогают стилисты. Сейчас везде в Украине и в Херсоне в том числе популяризируется очень вот имидж, дизайн. Одежда, стиль, поэтому, в принципе, вам всегда могут помочь правильно сочетать это. Вот. А что касается того, всегда ли нужно следовать этому а, ну, Тренды, моде, да, этому тренду, а, я считаю, что нет. Нужно а, оставаться собой и подбирать для себя те вещи, которые тебе действительно идут, и в которых ты себя чувствуешь комфортно. Например, вот, опять же, в этом сезоне будет оставаться в моде одежда оверсайз, то есть ну, большая ну, как бы достаточно больших размеров, да, которая свисает, вот, ну, и смотрится иногда даже очень странно. Вот, напоминает чем-то даже стиль Аллы Пугачевой, вы знаете, что она носит такое вот безразмерное платье, вот, накидки и так далее. Вот. Но Uh... это не значит, что э, если у девушки, там, допустим, красивая фигура, она не может ее показать. Поэтому очень важно это правильное сочетание, очень важно э, комфорт для самого человека. Ну, я еще поставлю такое запытание. Вот э, той одяг, про який мы сейчас говорим, он очень такой свободный. Э, как то говорят, ну, иногда не по размеру даже. Но, насколько я понимаю, то он пасует только, э, в принципе, женщинам с идеальной фигурой. Якщо, наприклад, більш пушненька така жіночка його одягне, то може краще якось підкреслити свої форми, аби у цьому не виглядати ще більшою. А, ну, Є відтінки, которые скривають наоборот більші розміри, і в принципі. Опять же, если это платье, которое полностью, ну, то есть, ну, обвисает, оно скрывает недостатки фигуры. Поэтому, ну, тут немножко, ну, как бы не соглашусь. Особый тут работает. Ну, да, нужно, нужно, да, да, каждому индивидуально это однозначно. Вот, для этого, опять же, есть определенные шопинги, которые тоже, как я уже сказала, популяризируются сейчас и вот входят в тренд. И я думаю, что еще год, и каждый из нас будет ходить со своим личным стилистом <laughs> в магазины no, <laughs> и правда, покупать це, одежду. Это <laughs> действительно круто, это так. А Зараз дизайнери в основному орієнтуються на модельні фігури, чи все ж таки якось враховують те, що всі ми люди різні, тому що раніше було це дівчинка, там маленька, худорлява, там 90, -60 90 Зараз ці орієнтири якось змінюються. Не те, що ці орієнтири, не те, що ці параметри, а дизайнери враховують, що люди різні. Хтось худенький, хтось гладкий, хтось високий, хтось низький. Конечно, да, потому руках, что, это? ну, конечно, да, потому что а, сейчас а, делают даже, даже определенные дизайнеры выпускают определенные, вот, как сказать, вот веньи, течение ну, в, определенную сторону, что можно еще одевать человеку. В плане того, что они ориентируются не только на идеальную фигуру 90-60-90. Мы можем наблюдать магазины, да, вот, которые вот открываются, там пышно пани, пышно краса. Вот, то есть это не стыдно быть другой, нужно быть индивидуальной. Вот. Так, то есть для каждого что-то можно разработать? Свое, конечно. Тем более, опять же, сейчас очень сильно актуален индивидуальный стиль и Соответственно, одежда подбирается под каждого. Вы можете не ходить в магазины, вы можете создавать свое. Почему бы и нет? Так, ну і я хочу подякувати, що ви завітали сьогодні до нашої студії. На основні такі питання відповіли. Я думаю, що багато хто зараз надихнувся нашою розмовою і все ж таки вже якось задумується про свій стиль на цю осінь. Ну, звичайно, я думаю, що у кого, може, а, немає можливості особливо оновити гардероб, то хоча б переглянути, що маємо так? Ну, да. у своєму гардеробі. Ну і ваші ранкові побажання нашим телеглядачам. Um, я желаю нашим телезрителям хорошого настроєння і. Оставайтесь стильними і красивими вместе з нами. Що ж, я вам дякую. Дійсно, з вами бути стильними і красивими дуже легко і дуже просто. Як я вже багато разів писала на сторінках соціальних мереж, я вам просто сьогодні це хочу сказати у вічі. Ви найкращі. Це правда і це щиро сердечно. Що ж, бажаю бути усім і почувати себе кращими. Ну, а далі дивимось ранкові новини і повертаємось до цієї студії.